загудело. Это тяга на 150-м дымоходе. Шибер открыт. Огоньку надо добавить сейчас. Копоть будет сходить. Вот она прям видно, как она сходит при температуре. Температурная самоочистка стекла. Вот так. Печь-камин этно-панорама с плитой. Плита чугун, стеночки боковые керамика, защита стен фламодизайн, монтаж на керамические втулочки изолятора, дымоход толщиной 1 мм, нержавейка, легированная, с титаном, с витаминами, надежная. Монтаж ворчун. Да-да-да, я. Я. Нормуль. Ставили в дождь. Сейчас будем греться. Что нам снег, что нам зной, что нам дождик проливной. Когда-то, друзья, сам. Да, старый. Танцор диско. Был такой фильм в 80-х. И это как раз про нас старина. И работает чистенько. Можно поддать еще.